Всем привет, с вами Санек. Сегодня я вам покажу свой швейцарский ножик Victorinox Hiker. Так он выглядит. Себе сделал такой брелок, карабинчик. Тут типа этот, как он называется? Короче, сплел себе карабинчик. Так, начнем. Что тут есть? Зубочистка. Можно и нож чистить. Дальше. Секунду, извиняюсь. Пинцет. Неплохой, в принципе, волосы выдирает. Так, начну. Так. Дальше идет шило. Хорошая. Отвертка. Тоже неплохая. Так, дальше. Открывашка, зачистка для проводов и из большой отвертки. Держится в двух положениях. Можно вот так раскручивать. Можно вот так. Дальше. Идет открывашка для банок. Табло для бутылка, для банок. Тут есть маленькая отвертка. Так, секунду. Потом я постараюсь приобрести штатив. Извиняюсь. Просто сейчас я в руках держу камеру. Так, дальше идет. Что у нас идет? Пила. Сейчас, секунду. Такая пила. Неплохая пила. Я помню, мы с другом отпилили куст и пошли подальше оттуда. Вот такой пилой, ну, где-то вот сучок можно, например, вот такой, где-то запросто перепилить. Ну, можно попробовать во всю пилу, но это уже трудно будет. Так, секунду. Дальше что у нас идет? Большой ножик. Секунду. Хороший ножик. Нержавеющая сталь. Острый очень. Так, секунду. Последний инструмент. Это маленький ножик. Тоже очень острый. Прям как скальпель вообще. Ну, в принципе, неплохой ножик. Если хотите, напишите в комментариях, я проверю там ножики, открывашки, там пилу, отвертка, шило. Весь ножик, короче, проверю. Только если вы хотите этот тест, тогда нам надо набрать 25 лайков и в комментарии написать «Хочу тест». Все, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.